Дорогие друзья, привет! У меня в руках по-настоящему универсальный и мультифункциональный гаджет. Это машинка для ухода за вашими домашними животными. Она позволяет вам вычесывать шерсть абсолютно любой длины и при этом позволит вам, чтобы ваша мебель и также любимые игрушки ваших животных всегда оставались в чистоте и в первозданном виде. Так, с помощью нее можно чистить различные домики, подушки, лежанки ваших животных, ну и, естественно, ухаживать и за самими животными. Это можно сделать за счет различных насадок, которые идут у вас в комплекте. Поэтому, дорогие друзья, если вы хотите с вашими питомцами пореже ходить в груминг, а также чтобы в вашем доме всегда была чистота и порядок, то я думаю, что данный гаджет станет для вас отличным помощником.